Всем привет! Ну что, подытожить надо наши предыдущие выпуски, малосекундные. Мы подошли к завершению нашего ремонта, нашей спальни. В принципе, продолжалось все это примерно 10 дней, вместе с выбором обоев, с выбором плинтусов, линолеумов, светильников и так далее. Осталось только докупить люстру и, в принципе, все. Вот. Большая благодарность тестю. Без него тут ничего бы не получилось, потому что, как говорит жена, я рукожоп. Вот, это все было бы очень долго. Покажи руки. Я думаю, я не один такой рукожоп, наверное, каждый второй, а то и первый в семье таким является. В общем, закончим на этом серию наших ремонтов. Дальше будем снимать другое видео, другие материалы будут. Пока на этом все. Я не хочу жить среди этого говна. Так мне однажды сказала она. У всех мужики как мужики, а у тебя из жопы руки. Короче, взяла меня на пол. В доме моем поселился ремонт. Ремонт! Ремонт! Да, я сейчас сделаю. Как тут забыться, дрочи, не дрочи, а в 9 утра привезут кирпичи. Баба со склада. Пока мысль не ушла, тут надо зачитать. Ремонт обошелся нам как iPhone 6s. Для нас это был большой стресс. Но мы не гонимся за яблочным брендом. Нам важнее ремонт, чем всякие тренды. Всем нашим пацанам со строительных магазинов респект. Ремонт я тебя имел.